ну посиди, задебайте сегодня, отпусти нас погулять, мама, ну пожалуйста. Чего? Да, это метод такой. Чё, недостаточно противный голос? Сейчас. Мама, отпусти погулять нас, посиди, задебайте, пожалуйста. Так, достаточно противный? Ну так чё, посидишь? Спасибо. Спасибо, спасибо. Мы просто искупаться съездим, но лето все-таки сегодня. Фиг знает, сколько оно продлится. Да, я знаю про глобальное потепление. Но мы же все-таки в Питере. Мама, посиди подольше. О, хорошо, ладно, договорились. Окей, ждем, давай, приезжай. Спасибо. Целую. Чё, куда едем-то? На лесные озёра? Да не, лучше на залив Комарова, всё-таки море там. Не, лучше на лесные озёра, там говна поменьше. Едем на залив Комарова! В море хочу! Не, лучше на лесные озёра. Залив Комарова! Лесные озёра! Залив Комарова! Залив Комарова! Залив Комарова! Шатап, мужичья! Лесноозёра. Взрослые люди, блин. Залив Комарова! Стоп! Никакого лесноозёра больше, никакой залив Комарова. Едем и туда одновременно. Это как это? Так это, как это? Как это, так это? Ну вот так это. Ну как это, так это, так это, как это, как это? Так это, как это, так это? Вот как это. Мы же в мультфильме, что хотим, то и делаем. Как-то оно так, оно как-то не так. Только сразу предупреждаю, чуваки. Едем просто купаться, наслаждаться нашим вонючим летом. Никакой болтовни о политике. Усвоили? Да ладно, а чё, какая политика? Где политика, а где мы? А мы на заливке Морова. На лесноозёрах. Не начинайте, блин. Я к тому, что в предыдущей серии, блин, проехались по политике, так мудаков слетелось, как на праздник навоза. Ну а мы-то чё, это вон Куваев, блин, вон он сидит, рисует нас. А чё вы на меня-то смотрите? Я вообще в Израиле живу, это только ваши проблемы там. Ну так и не суйся, со своим говном мы сами разберёмся. Нет, лохматый, ни с каким говном в этой серии разбираться мы не будем, мы просто едем купаться. Залив Комарова или там лесноозёра, плевать. Я вообще буду лежать как труп овощем просто. Лежать и ни хрена не делать, просто ни хрена не делать. А вы там плескаетесь, малышня. Ура, залив Комарова! Ура, бежим! Художник Суриков. Эпическое полотно «Моралы на выкупе». Заливка, Морова, ура. Какое к черту ура, идем минут 20, даже щиколотку не замочили до сих пор. Так где щиколотка, лохматый? Ну что знать где? Где у всех щиколотка, там у меня щиколотка. Где щекотно, там и щиколотка. А где тебе щекотно, лохматый? Ты что там, все время щекотно в щиколотке твоей? Иди дальше. Там будет глубже метров через 500. Окунем твою щиколотку, не волнуйся. А на лесных озерах сейчас хорошо. Говорил тебе, на озерах вода всегда холодная, как в Антарктиде. Ой. Ну чё, давай, ныряй. Чё, я-то первый, давай ты сначала. А я почему? Давай вместе. Ну, давай вместе, на счёт три. Ну, давай, считаем. Раз, два, три, прыгнули. Давай, чё ты не прыгнул-то? А ты чё не прыгнул? Я почти не прыгнул, я тоже говорили. Ты не прыгаешь, ну и я не прыгнул. Балдаты. Ну ладно, давай заново. Давай заново, только на этот раз прыгай. Да я-то как раз прыгаю, то ты не прыгнул. Ну я не прыгнул, да всё. Всё, стоп, блин. Давай, раз. Готов? Ты точно готов? Готов, я готов. Точно? Смотри. Смотри, блин, хмырь, ты меня дури. Это ты смотри у меня, это ты смотри. Блин, смотри, ты на него лох, он ищет. Давай. Раз, два. Готов? Нет, ты блин. Точно готов? Ну ты чё, издевайся. Раз, давай. Два. Три! Вперёд, лохматый, вперёд! Ну чё, скоро уже щиколотку окунать. Иди, купайся с маслом. Козёл же ты! Молодец, лохматый! Супер страус, чайка, ласточка! А чё ты не прыгнул-то? Наколол что ли? А чё? Не, я тоже хотел, я это... Ну, ногой застрял. Какой ногой ты где застрял? Извини, всё, угомонись. Давай ещё раз. Ну конечно, ищи дурака. Нет, точно, на этот раз точняк. Ну смотри ещё раз, ты меня наколешь, я тебя шкуру спущу и голым в Африку пущу. Ой, какая страшная угроза! Как минимум без штанов домой поедешь. Готов? Давай, раз. Ну, раз. Два. Ну, типа два. Стой, только ты, лохматый, меня не наколи. Я знаю тебя, ты всегда норовишь отомстить. Да пока что это ты меня накалывал. Давай прыгать уже. Холодно, блин. Раз. Два. Готов? Я-то готов, блин. Три. Пошел. Ну чё? А чё? Да ничего, вот чё. Кто такой ничего, вот чё? Итальянец? Да воткнись слишком, Дубай.
Даже не знаю, как хрюндель, как мне словами выразить весь твой дебилизм. Это шутка, прикол, блин, лохматый, что ты огрызаешься прям серьезно? Шуточки, блин. И это, хватит уже шутить, давай, давай прыгать наконец-то, потому что я уже замерз. Кто тебе поверит-то теперь? Не, ну все, лохматый, все. В сторону шутки. Надо уже искупаться быстро и уже мотать отсюда. Я уже пару раз. Без шуток, понял, лохматый? Что-то, блин, с трудом. Ну я тебе совершенно серьезно говорю, ты понял меня? Давай, серьезно. Просто прыгаем и идем уже. Хорошо, опаздываем уже везде. Ох, блин, задолбал. Давай, раз. Ну раз. Без шуток. Ну без шуток. Два. Без шуток. Угу. И три. Прыгай, прыгай. Ой, хорошо. А чё это там наверху маячит? Это финские развалины. Их тут дофигища, тут же Финляндия была до войны. А чё, финны тоже типа фашисты были? Они это, были белофины. А сейчас они чё, жёлтофины? Блин, бурофины! Иди, иди, лохматый, быстро сбегай, глянь, как жили бурофины. Да пойдём уже. Ага, я сейчас. Слышь, Крюндель, а чё, обратно они свой кусок не требуют? Не, не требуют. Понимают, наверное, что скорее победит всемирный глобализм и границы вообще от меня, чем... Стоп, Крюндель, просто отдыхаем. Да, Масянь, кстати, об отдыхе. Так, вот тут у них была кухня. А вот тут гальюн. Не, вот тут гальюн, а тут... Тут тоже гальюн. Чё-то мне такая оригинальная мысль сейчас пришла. Уже боюсь. Мы с тобой, знаешь, это никогда с тобой в высокой траве сексом не занимались. Да уж, идея, блин, пипец оригинальная. Не, чё ты, подумай, так и помрил, ни разу не потрахавшись в высокой траве. Да ну ты чё, Хрюндель, лохматый, блин, надолго, ты же его знаешь. Ау, ау, осторожно, блин. Не, вот тут гальюн, а тут, тут тоже гальюн. Чё у них тут, блин, два гальюна было у Бурафина? Не. Тут отличная высокая трава, блин, как в кино прям. Да ну тебя, Хрюндель, блин, дурацкая идея, чё ты возьмёшь? Клёво будет, как в кино. Ай, блин, надо осторожно, тут палки же всякие. На земле тут, блин, чёрт-чёрт что. Ну, блин, сосредоточься, давай потянись. Ну, сдвинься ты, сдвинься, не торопись. Ай, трусы порвала, блин, фак. Чё ты крутишься, ну честное слово, ну соберись ты. Да как ты тут сосредоточишься, блин, с палками на спину. Трусы порвались, блин, с трусами. Да хрен с ними, и кусают. Блин, уже везде кусают, слушай, Хрюндель, муравьи, фак. Ты куда? А как же высокая трава? Как же... Блин, засада. Все повторяется. Что повторяется? Все. Глупости. Ничего не повторяется. Каждый раз все разное. Ты о чем, блин? А ты о чем, блин? Сам ты, блин, сколько можно с этим словом паразитом мучиться? Как меня от вас тошнит иногда, мужичье. Вы бы знали. Где ж ты, мой волшебный Амстердам? Ладно, пошли обратно. Спать пора скоро.